Я Матушка Молоко. Я так хорошо адаптируюсь к вашему организму, что вы можете употреблять меня с самого рождения и на протяжении всей жизни. Я считаю самой легкой пищей. Я могу восстановить память и интеллектуальную деятельность. Еще я могу подавить раковые клетки и вывести яд из организма. Человеку в этой ситуации. Во мне очень много белков. Мы – белки, строители организма. А во мне есть еще и жиры. Я, я источник энергии. Я, я, я придаю такой приятный белый цвет личику нашей матушки. А я придаю приятный сладковатый вкус нашей матушки. Меня в нашей матушке содержит столько, что один стакан молока каждый день укрепит ваши, ваши кости и сделает здоровыми зубы. И о мышечной работе есть у кальция заботы, а витаминов у меня таких только нет. Вот, со всеми за тебя я скисла. Прости, матушка, ведь если бы ты не скисла, не было бы наших дорогих дедушек. Ладно, прощай. А кстати, где же наши дети? Боюсь, чтоб снова не подрались. А то ссорятся постоянно, кто из них полез. пищеварительных организмов. Нашел, чем удивить, кислоты во мне тоже достаточно, и для людей я доступней. Поставишь молоко в теплое место и готово. Вот она я. Ну подумаешь, кислота, зато во жира то почти нет. А я и жирна, и бела, и вкусна. В салате я хороша и с блинами, и с ощами. Крем для тортика сделаешь из меня вкусноса оближешь. О, кислота жир, А что самое главное? Белок! А у вас белка на наплакал, а он, между прочим, основа жизни. Подумаешь, в конце трат, зато попробуй тебя по коже размазать. Сыпаешься, как сухая штукатурка, а меня и в волосы для пышности. И молочную кислоту мою использует использую. Я питаю кожу, делаю мягкой, бархатной, эластичной. Ладно, ладно, в этом мы равны. Но если в меня добавить фруктов, они обогащат меня фруктовыми витаминами и минеральными веществами. Тогда я стану называться фруктовым йогуртом и обеспечу а вместе мы большая молочная семья. Мы молочные! Того... Maybe.